Слушайте, ну Маск, конечно, втройне панк. А включаешь вот это вот, это называется по-русски «создать уют». У меня русская стоит версия «создать уют». Дальше что начинается? Включается подогрев попы сам по себе. Отсюда идет сильно горячий воздух. И сзади идет настолько горячий воздух, что прям вот слышно сейчас, если туда прислушаться, как работает сильно там вентиляция. То есть прям из задних дефлекторов прет горячий воздух сюда. То есть сидишь, у тебя спереди горячий воздух, сзади горячий воздух, попу греет. Ну, короче, ты просто у камина. А вот откуда-то оттуда из динамиков звук костра. А искры не летят? Не шути так, Вован.